Здравствуйте, друзья! Утро 30 мая не порадовало погодой. Дождь и сильный порывистый ветер трепал зонтик на террасе. Казалось, что вот-вот его разорвет. Капли дождя угрожающе стучали по окну и подоконнику. На море шторм. Я смотрела на разбушевавшуюся стихию из окна 8-го этажа. Сделала видео зарисовку, чем и делюсь с вами. Грустно, а так хочется солнышка и теплого моря.